Куда едем, братан? Едем в Магдаль. Сука, Санек все выпил. И вот перед своим еблом, давай. Я хер его знает, как она. Братан, мы приехали к тебе. Тебе сегодня 25. Братан, счастье. И самое главное, оставайся таким же ровным. Тебе 25, черт возьми. Победная. Снюхай, брат! Снюхай, брат! Сука, дебилы! Как ощущение? Довольны покупкой? Дома? Да. Обновим твой дом, брат, твой гардероб, все. Охуенная хата, охуенное вложение, брат. Поздравляю. Спасибо. Снюхай. Пацаны тебе подарок сделали, да? Хату подогнали. Да, дом. Все, мы это сделали. Все, начало будет охуенное, я чувствую. Я чувствую, голос пропал у меня. Поздравь Азамата. О, привет, Азамат. Какая-то хуйня есть? У Руслана есть такая. Он снимает, да? Понятно. У Азамата 25 лет, как дела? Красава. Сань, твоя очередь. Заматик. Братан, ну хорош. Давай по-мужскому, брат. Братан. Спасибо. Спасибо, что поздравил меня. Сука, да. Хотя не, блядь, ну что, пацаны, как думаете? Неплохое мое вложение, то, что я купил себе дом. Бля, ты видел, там стена пошла. Ну я знаю. База охуенная. Вот это он ключ от машины с камина и мясо. Нету, братух. Ты мясо подашь, да? Сырым? Можно сырым. А где Юлька? Не знаю, у Саши надо спросить, где Юлька. Ну ладно. Азамат, а где ключи от камина, от машины на камине лежат? У меня. Да и... А где Катя? Саши. Братух, я буду молчу. Я молчу. Я все видел. Они поднялись снизу, братан. Катя. А там еще один Саша. Ой. Все, Никита, айда в наш клуб без баб. Все, ухожу. Так, может, Полыхает, как я не знаю, как будто, блядь, солярку хуйную ебать. Давай не будем выебывать. Ты ж просил. Комбинат, да. Я иду открывать багажник, нахуй. Я открыл багажник, нахуй. Так. Я закрыл багажник, нахуй. Че, когда гуляем? Когда, куда, куда? Без девчонок там, без ничего. А, сошли хуйня опять? Не, без девчонок. Просто вдвоем. Куда? Когда? Ты же в Крым не хочешь ехать? Может, скажем, подходите, пусть мне желают дня рождения, всего. По отдельно, по одному. Че ты желаешь, Азамата? Нет, это отдельно должен, чтобы я не слышал. Каждого цеплять буду, вот. На самом деле, что пожелаешь Азамату на день рождения? Ну, счастья, здоровья, соответственно, конечно. Как жарко, сука. Все дела, чтобы жарко не было, сука. Что ты делаешь? Чтобы он что-то делал. А ты Замату? Чтобы все у него нормально. Все. Ты что-то вообще сгрустнул, братан. Болезнь. Я знаю. Не, это не болезнь дело, просто ты сегодня не один. Я наоборот счастливый и Я веселый. чую настроение, хочешь сказать? Это. Что пожелаешь Азамату? Он не слышит. Спасибо. Пускай отойдет. Я пожелал, чтобы вот они все пришли, чтобы ему обломилось. Днем рождения, Азамат. Может, на туре как-нибудь вот так вот сделать? Красава. На башку. Это Кирилл. Тоже мой друг с Новотроицка. Это А это мой пиздюк. Ладно, это Настя.
Будем танцевать? Давайте. Что пожелаешь, Азамат? Я пока подумаю, ладно. Шашлычок готовится. Браток, скажи, как ты научился этому великому искусству? Еврей! Дайте нож, что-нибудь принесите, ёбаный. Сань! Ты где был? На лицо посмотрел, спал. Че, охренел, что ли? Тоже в телефоне, да, зависаешь, братан? Да блин, не могу кое-что найти. Замат, походу фишка пошла. А что, типа татушку набил, надо показывать, да? Хочешь, я тебе свою природную покажу? Ебать, я, говорит, а меня, говорит, татуировка пойдет. Чё это снимает? Кто снимает, блядь? Опять он пришел, псих. 1-1? Первый раз я тебя сделал, второй раз ты меня подушками. Ну, первый раз А еще... с чего это? Что 1-1, не, Ты все время, блядь, падал на диван, и оказывается, первый он раз сделал. преимущество у меня было, у меня жесткие чё? подушки были. И чё, Второй раз, я да. тебя один хуй мягкими Ты хочешь сказать 2-0? Да. Я с тобой больше не дружу. Азамат, может, сегодня раскроем? Кого раскроем? Секрет этого искусства. Кирилл, я же Глинский дешевый. Как он делает сейчас? Это очень древняя тайна. Ее открывает только ученик ученику, мастер мастера. То есть не светит нам, да? Нам не светит. Counter-Strike, хедшот, хедшот, хедшот. Я тебе еще дам. Надо было сразу, да, ебать, слышь, брать. Илюх, тебе передали. Шашлычок готовят. Запись пошла. Пишем поздравления. Да, блин, выключи, ты чё, орёшь? Ну Нахуй съебался, блядь. Соберись, Никит, давай, собирайся. Пиши, как ты провел сегодня день. Чё, глаза выпучены? Да они сами. Иди просри зубы. Она встала, пошла, накрасилась, пошла на улицу, потом сходила в магазин, купила апельсин, пошла домой, съела его. Ты тоже песни сочиняешь? Да, кстати, очень неплохо получается, должен заметить. Я же сочинил одну песенку. Хотите послушать? Давай. Сейчас включу. Кто-то живет как хочет, кто-то живет как хотят родители. Самое большое количество людей живут чужим мнением. Меня бесит, когда говорят, я слышал, мне сказали, слухи разносятся по всему миру. Зачем жить по слухам? Живи так, как сам хочешь. Слухи всегда были и будут. Они распространяются быстрее любой простуды. Главное, ты знаешь, что творишь. Там что ты дрожишь? Да я, блядь, болею, сука, мне ебано. Только так вообще голос не похож. Ну, чуть погрубее сделал. Мы с Ишханом взяли, да. Зажили-были. Тайная дверь. Да. А вдруг там сейчас какой-нибудь скелет, труп? Да. В квест наиграл, что ли? Я сейчас переоденусь. Достаньте куда-нибудь все. Да пошел ты, слышь, ты не будешь. А давай еще весь твой подожди. Я мотивировал. Подожди. Я сейчас, блядь, по жопе надаю тут, блядь. Камера одна, изображение. А, все, я поняла. Сюрприз сделаю. Так, давай на фоне дома, наверное, да? Че? Я буду говорить. Давай. Так. Все записываем, да? Да. Мотор? На РП уберу все. Сигарет тоже желательно бы, да. Все запил? Все записываем, да? Да, уже мы все это писали. Ребят. Бля, цветы завяли. Сука. Ой, тыбзики. Бля, надо сорвать тыбзик, слышь? Надо тыбзик сорвать. Охуеть, как будто это, 3D-очки. Охуеть. Да. Все, записываем? Да. Ребят, спасибо, что сегодня... Да, подожди, я прочавкаюсь. Ребята. Все, говори. Блядь.
Прости, сглотнуть надо было, да. Записываем? Да. Все, работаем, да? Угу. Ребят, подожди. Все? Угу. Ребят, спасибо, что сегодня все собрались. Зачем ты влазишь в кадр? Слушай, а что ты начинаешь такое говорить? Подожди, Тут? не мешай, я говорю. Я ненавижу тебя. Ты что тут делаешь? Уйди отсюда, я тут записываю, потом услышишь. Уйди, это сюрприз. Дай пивас. Он один хуй не уйдет, это мой пивас. Я тут записываю. Ишхан, там нормально все сделай, чтобы все в это. Только я не Ишхан. Я знаю, я Ишхану говорю, он будет смотреть жест. А, Ишхан, когда я говорю Кассе, и... Ишхан, вырежи. Блять, ты зачем пиздец? Зачем ты всех пускаешь на постороннюю площадку? слушай, ну а что, они денег платят, я иду. записываю. Ну, скажем, кино нас объединил. Не так, как с Катей. Шучу. Шучу. Понты. Вот так.